Вот сейчас 3 декабря, елки в Москве еще не продаются, и то, что я заметил, у соседей лежит елка. Ну, сами соседи с региона здесь сидят, снимают квартиру, но, судя по всему, незаконно срубили елку и положили вымораживать. Такие вот у нас наглые соседи живут. Ну, как-то так вот. Не нарушайте законы, покупайте елки в магазинах. Не надо их в лесу срубать. За это все-таки штраф предусмотрен. Ну и вообще, я как могу где-то заметить, заснять вас и отправить это все куда надо, и зачем надо, и кому надо.